Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія Степ має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. 1 жовтня у місті відбулось змагання із рибної ловлі, організоване жовтоводським об'єднанням рибалок. На нашому водойомі на Веселій Івановці ми проводимо перше відкрите змагання по рибної ловлі, на хищну рибу з лодок. В этом соревновании участвуют 25 экипажей. На сегодняшний день кількість членів об'єднання становить понад 500 осіб. Усі вони активно займаються благоустроєм водоймища на Веселої Іванівці. по первых в Желтоводском, в Желтоводском обществе рыбаков уже 540 человек. Это первое. Второе. Порядок вокруг водоема мы На воде мы все вы видите, летом был организован пляж, поэтому на этом пляже люди отдыхали. Мы завезли песок и будем дальше продолжать облагораживать территорию вокруг. Чтобы состоялось соревнование, мы восстановили две дороги. Благодаря руководству Возгока нам дали технику, Гредер, Беларусь. И десятилетием не была восстановлена верхняя дорога, асфальтовая. Она была непроезжая, особенно когда пройдут дожди. У нас полдня работал Гредер. Благодаря руководству Возгока, группового комитета и руководству автохозяйства эта дорога была восстановлена. Была восстановлена нижняя грунтовая дорога, по которой можно проехать в любую погоду и на любом виде транспорта. Чтобы защитить рыбу от браконьеров, из числа рыбалок была сформована охрана. У нас была организована охрана членами общества, и мы поняли, что рыба подросла и нужна уже профессиональная охрана, поэтому на общем собрании Принято было решение, что все члены общества должны сдать по 70 гривен, и мы наняли профессиональную охрану, которая также дежурит круглые сутки следующее стало холодно зимой уже на водоеме до плюс 4 градусов поэтому э, строительная наша э, фирма это бойченко и бормотов который член нашего желтоводского общества рыбаков нам безвозмездно выделили домик который мы сейчас будем утеплять и руководство возгока дали нам э, технику кран платформу и мы его перевезли сюда на берег поэтому людям э, нашим сторожам есть где отдохнуть немного отдохнуть это сторожа и главное что погреться поэтому движение вперед идет наши планы на следующий год весной снова произвести новое зарыбление водоема мы привезем еще тонну малька поэтому поэтому мы возродили водоем для всех жителей нашего города и здесь что очень приятно можно и отдохнуть и порыбачить Открытый турнир из рыбной ловли відбувся за підтримки спонсоров Спонсором этого турнира выступал Магазин поплавок При поддержке торговой компании Ибис вот. Также спонсорами были Предприниматели города В частности это такси Копеечка, такси лидер Магазин джинс Канзас Хочу сказать огромное спасибо всем, кто принимал участие в организации этого чемпионата, потому что на самом деле такого мероприятия в городе давно не было. змагания стартували. Участники на лодках вичалили від берега і розпочали рибалити. Спіману рыбу важили, міряли та визначали переможців. место с весом 1 килограмм 760 грамм у нас забирал Анатолий Александрович. Вот Второе место с весом 1 килограмм 775 грамм у нас занимает Коваленко Валерий Александрович. по открытому, первому открытому чемпиону, чемпионате Желтоводского общества рыбаков по ловле хищной рыбы с с лодки 2016 года объявляется у нас с весом 1 килограмм 900 грамм это у нас забуром Юрий! Самая большая рыба соревнований также побеждает забуром Юрий! 1 По завершению змагань живу рыбу отпустили, а рыбалок годували пловом та рыбной юшкой. Спонсоры дякували участникам и обещали и надалі поддерживать проведение подобных заходов. Что хотелось бы сказать в первую очередь? Хотелось бы поблагодарить всех участников, которые заявились на соревнования, не побоялись упорной борьбы и приехали. Огромное спасибо всем тем, кто также помогал в организации проведения соревнований. Это Желтоводское общество рыболовов. Это Валерий Коваленко магазин Канзас. Очень хорошо, что у нас в городе есть активные люди, которые готовы принимать участие в соревнованиях, которые не сидят дома. Э, хочу также сказать, что наш магазин будет и далее поддерживать проведение таких соревнований, участвовать в их организации. И всегда будем рады видеть вас на великолепном доме Веселой Ивановки. Э, до скорых встреч! Сами рыбалки, хоть в том плане, дуже задоволены турниром. Очень приятно было все-таки. прийняти перший раз в этом участі, ну і занять призове місце. Ну сьогодні пісні так подвести итог, рибалка була трудова. Кожен рибак приложив масу сілій, щоб добити рибу на водойомі. Жовтовоцьким об'єднанням рибалок було розроблено проект по благоустрою Весело Іванівського водоймища для бюджету участі. Віктор Ізергін звернувся до жовтоводців із проханням підтримати цей проект. В 2016 году на сессии городского совета впервые был принят бюджет участия, на который проголосовали и было выделено 500 тысяч гривен. Что это такое? Значит, это по 100 тысяч гривен будут выделены деньги на пять проектов. Проекты составляют сами жители города, то есть они предлагают те мероприятия, которые считают самые необходимые сделать по благоустройству нашего города, по наведению порядка. Поэтому по Желтоводскому обществу рыбаков был проект, мы выставили его тоже для участия проект по благоустройству пляжа по веселой Ивановке. То есть это и завоз песка, это и благоустройство территории, то есть чтобы эта зона отдыха стала еще лучше. С 1 по 15 октября будет проведено голосование в городе. И тот, кто наберет большее количество голосов, тот проект и пройдет. И он будет профинансирован 100. Тысяч гривен. И я приглашаю, призываю всех желтоводцев, которые увидели, что наш водоем возродился, прийти на голосование. Голосование будет производиться с 1 по 15 октября в трех местах. Ну, первое, это можно проголосовать по интернету. Следующее будет специальное голосование в исполкоме, в музыкальной школе в центральной библиотеке, на веселой Ивановке и в историческом музее. Поэтому приходите, если вы видите, что мы движемся вперед и делаем доброе дело, то проголосуйте за тот проект, за который вы считаете нужным. Если вам действительно потребна эффективная реклама, телекомпания Степ имеет наибольшую глядательскую аудиторию и демократичные цены, даже у prime time.